Мы находимся в квартире-студии 26 квадратных метров. Основная идея нашей концепции была создать интерьер остро-модный. И как ты сам можешь решить, где у тебя будет кухня. И вот такая посудомоечная машина. Еще один лайфхак. И, внимание, удалось нам сэкономить 25 тысяч рублей. Ну и пойдемте смотреть. In My Room – это маркетплейс красивой мебели. In My Room. Привет-привет. Рада вас видеть, проходите. Я Марина Сутырина, дизайнер интерьера, флиппер. В этом необычном выпуске я сегодня расскажу, как на 26 квадратных метров уместить огромное количество хранения, почему у нас в центре оказалась кровать и как ты сам можешь решить, где у тебя будет кухня. Мы находимся в квартире-студии 26 квадратных метров. Она расположилась в ЖК «Метрополия». Это ЖК бизнес-класса недалеко от метро Волгоградский проспект. Как я уже говорила, мы занимаемся флиппингом, но несмотря на это мы создаем объекты персонализированно. И здесь этот интерьер не стал исключением. Мы также представляли целевую аудиторию, что это будет молодой человек или девушка, то есть молодое активное поколение, для которых важно тренды в интерьере, для которых важно красивое, удобное и комфортное пространство. В итоге мы с целевой аудиторией отгадали и за месяц продали эту квартиру. И сейчас здесь живет молодой студент, парень, и он просто кайфует от этого пространства. Нашей задачей была расположить на 26 квадратных метрах достаточное количество мест хранения, предусмотреть рабочую зону, зону приема пищи. И я смело поставила кровать в центр комнаты, об этом я расскажу чуть позже. Когда мы сюда пришли, объект был в виде вайтбокса, от застройщика остался и потолок, и стяжка, и даже стены мы не меняли. Основное, на что мы делаем упор в каждом объекте, если это маленькое пространство, это эффект целостности. Поэтому здесь можно проследить, как начиная с зоны прихожей, шкаф у нас плавно перетекает в зону кухни в виде встроенного холодильника, холодильник в ТВ-зону, ТВ-зона в зону приема пищи, дальше рабочая поверхность. И обратите внимание, все это в едином неразрывном контуре. Основная идея нашей концепции была создать интерьер остро-модный, ведь молодое поколение, для них важно модные тенденции, цвета. Поэтому, несмотря на то, что у нас в основе присутствует базовый цвет, мы внедрили яркие акценты. Это синие детали и ярко-синяя подсветка. Но что важно, мы предусмотрели, что можно все эти детали легко заменить. RGB подсветка синяя легко меняется на красный, зеленый, желтый или какой-то любой другой, который создаст другую атмосферу, равно как и детали, плед, вазы или какой-то другой декор. Мы также в интерьере применяем и любимый молодежью черный цвет, который является у нас дополнительным цветом. У него есть очень интересный прием, о котором я расскажу чуть позже. В итоге у нас получилась зона прихожей, санузел, общая зона, в которой уместилось аж 4 локальных зоны. Ну и пойдемте смотреть. Начнем с прихожей. Геометрию помещений мы не меняли, поэтому эта стена осталась на своем месте. Здесь расположился большой вместительный шкаф и зона легкого хранения. Вот такая невесомая консоль, при этом она очень устойчива, и с подсветкой зеркала. При входе у нас расположилась открытая вешалка, но на панели у вешалки есть небольшой сюрприз. Это 2 скрытых люка, за которым прячется электрощиток и Wi-Fi роутер. Также подвесная черная консоль, где можно спрятать мелкие какие-то предметы, поставить парфюм. Цвет фасадов у нас выполнен в цвет стен, и мы специально подбирали сначала фасады и только потом стены, чтобы у нас все было в едином цвете, так как пространство маленькое, должна быть визуальная целостность. Еще один лайфхак. Если вы хотите, чтобы цвет шкафа и стен у вас совпадал, сначала вам нужно выбрать цвет фасадов. Так будет значительно дешевле, потому что красить фасады в эмаль – это очень дорогостоящая история. Глубина шкафа 60 см – это стандартный размер с соблюдением всех правил эргономики. Здесь выдвижные шкафчики, и они с доводчиками. Если вы обратили внимание, здесь специальная ниша для обуви, 30 сантиметров по высоте. Обувь можно ставить туда и сушить, как это ни странно, потому что там у нас заложен теплый пол. На утро обувь всегда будет сухая. Напольное покрытие мы выбрали кварц-винил. Это отличное соотношение цена-качество. Он влагостойкий, ударопрочный и отличный в эксплуатации. Обратите внимание, вся фурнитура у нас выполнена в черном цвете, как эти ручки. Мы их заказали на известном маркетплейсе, подпилили по уровню. И
Такой красивый шкаф получился с некой графичностью, чтобы поддержать концепцию интерьера с черным цветом. И, внимание, удалось нам сэкономить 25 тысяч рублей, используя этот прием. Давайте же посмотрим, что у нас внутри шкафа. Здесь расположилась у нас секция с верхней одеждой и полки для обуви. В этом отделении у нас также располагается верхняя одежда и место для пылесоса. Вся верхняя секция – это антресольное хранение. Сюда можно убрать сезонную одежду, подушки или какие-то предметы, которыми вы не так часто пользуетесь. Эта секция у нас с полками для вещей различного назначения. А дальше секрет. У нас плавно шкаф перетекает в холодильник, в зону кухни. Плинтус мы использовали из дюрополимера, выкрасили его в цвет стен. Где светлая стена, там светлая, а где черная, там черная. Здесь мы оставили дверь от застройщика, но чтобы поддержать концепцию, мы поставили накладку с зеркалом. И тем самым у нас пространство единое целое. Здесь мы расположили кондиционер. Изначально был уже вывод от застройщика, под него проложена трасса. И это на самом деле самый лучший вариант для студии – располагать кондиционер над входной дверью, потому что так он не дует прямиком на вас, но при этом охлаждает полностью всю квартиру. В любом помещении сценарий света должен быть как общий, так и локальный. Здесь мы в прихожей предусмотрели 3 сценария: подсветка вешалки, подсветка зеркала для того, чтобы можно было припудрить носик, и, соответственно, общий свет. Потолок у нас от застройщика, мы его не меняли, но при этом использовали очень необычный прием. Мы встроили вот такие необычные светильники. Мы не видим сам светильник, но видим источник света. Чтобы сделать такой эффект всасывания, потолок и светильники шпаклюются и потом красятся в один тон. Что прячется за этой дверью скрытого монтажа, я расскажу чуть позже, а сейчас поговорим о другом. А теперь давайте поговорим про кухню, но прежде я хочу обратить внимание на то, что у нас все выполнено в одном цвете: и стены, и шкаф, и потолок. И это все выкрашено по вееру NCS в один тон. Все помещение у нас покрашено влагостойкой краской для санузлов и кухни. Кухня, как и вся мебель, у нас выполнена из ЛДСП. Обратите внимание, столешница у нас перетекает в торец кухни для того, чтобы опять-таки сохранить эту визуальную целостность. И эта же столешница, точнее декор ее, перетекает на фартук. От верхних шкафов мы отказались, оставили только вот такую минималистичную полку, чтобы сохранить пустоту в пространстве и дать ему больше воздуха. Здесь у нас расположился стеллаж на заказ, он в глубину 20 сантиметров. И обратите внимание, здесь стекло, и оно не просто так, оно отражает синий цвет, который используется акцентным решением в нашем интерьере. А теперь давайте посмотрим хранение на кухне. У нас применены здесь нестандартные решения. Под мойку у нас расположилось мусорное ведро, фильтры для воды. Следующая секция у нас с хранением столовых приборов. Про посудомойку мы уже сказали, а далее как раз духовой шкаф. Он нестандартных размеров, на 45 сантиметров, как и варочная плита. А здесь у нас необычное расположение сушки для посуды в связи с отсутствием верхних ящичков. Верхняя секция и нижняя. И вот такая посудомоечная машина. Очень необычное решение. Для чего мы это сделали? Для того, чтобы стандартная посудомоечная машина, не дай бог, не упала на кровать. Ну и, конечно, чтобы нам было удобно открывать. Габариты посудомойки позволяют уместить 6 комплектов посуды. На это не было запрос, так как у нас квартира предназначается для одного человека. Но в случае приема гостей это всегда может пригодиться. Так как у нас рабочая поверхность небольшая, нужно было расставить приоритет с хранением. И мы возле мойки расположили именно секцию со столовыми приборами, а не сушкой. Потому что, когда вы помыли ложечки, вы сразу их положили. А сушка нам для того, чтобы сначала водичка стекла с тарелочек, и потом уже мы ее поставили, соответственно, в сушку. Так как у нас отсутствует секция верхних шкафов, мы отказались, соответственно, и от встроенной вытяжки и сделали акцент вот на такую прекрасную трубу, которая очень хорошо гармонирует с нашей концепцией. Здесь у нас необычная картина, это свободная копия работы Келли Анна. Это художница, которая вдохновлялась известным, знаменитым художником Анри Матиссом и работала с очень известным брендом. Слоган их совместной коллаборации «Беги впереди будущего». Этот слоган очень созвучен с нашей концепцией.
У In My Room есть телеграм-канал, где собраны интересные идеи интерьеров, скидки и акции от партнеров, а также анонсы новых видео. Ссылка в описании. Как вы помните, я уже говорила о том, что наша кухня располагается в нескольких местах. Давайте чуть подробнее на этом остановимся. Смотрите, здесь у нас прячется холодильник с морозильной камерой. Заглянем, что здесь. А вот и морозилка. Давайте заглянем, что у нас в этих ящиках. Обратите внимание, это очень нестандартное решение. Центральной секции больше метра. Это очень удобное хранение. Но при этом мы сделали глубину этого комода 45 сантиметров. Для чего? Для чего мы сделали его меньше, чем глубина холодильника и шкафа? Чтобы можно было свободно сидеть на диване, смотреть телевизор с друзьями, когда к вам придут гости. Здесь также зона верхнего хранения. Здесь мы спрятали лекарства, ну и различные другие мелочи. ТВ-тумбу, она же комод, мы не стали ставить на пол, а приподняли и создали парящий эффект. Этот прием визуально облегчает пространство и смотрится очень интересно. Здесь мы снова перемещаемся в зону кухни. Обратите внимание, здесь располагается у нас кофейная зона. Здесь прячутся чай, кофе, сухарики, печеньки. А здесь мы можем принимать пищу, разогрев ее в микроволновке, или чай, кофе. И дальше уже рабочая зона. Ну что хочу сказать, почему мы сделали такой прием? Потому что молодежь – это такое поколение, когда они хотят делать все сразу. И работать, и отдыхать, и пить чай. Поэтому устал от работы, налил себе чай, кофе и релаксирую, глядя на закат из окна. Ну а что же черная стена? Здесь интересный прием. Мы ее используем для того, чтобы стереть границы. Да-да, есть такой прием в черном цвете, и это единственный цвет, который на это способен. Несмотря на то, что существует миф, что черный уменьшает пространство, здесь мы его увеличиваем, потому что мы отодвигаем границы, стираем, и помещение визуально кажется больше. Столешница получилась очень длинной, и мы поставили вот такую металлическую опору для фиксации. И обратите внимание, что здесь есть перепад высот, это не случайно. Потому что, конечно, когда вы работаете, вам должно быть комфортно сидеть. И здесь стандартная высота, это 75 сантиметров. А здесь у нас уже высота 90 сантиметров, которая также продолжается по высоте в зоне комода и уже в зоне кухни то же самое, чтобы создать эффект целостности. А здесь у нас пластиковые полубарные стулья, обратите внимание, они абсолютно прозрачные. Для того, чтобы визуально не нагромождать, мы их по сути растворили. И тем самым они еще и пропускают свет из окна в комнату. В маленьком пространстве каждый сантиметр должен быть задействован. Поэтому даже под столешницей здесь у нас хранение. И в рабочей зоне также у нас есть хранение. Пойдемте посмотрим. А здесь внизу под столешницей у нас располагается шкафчик. Мы его специально продумали на тот случай, если вдруг здесь будет располагаться более мощный компьютер. Поэтому сделали его вентилируемым. Розетки необходимы мы также для этого предусмотрели. Тут также есть розетки черного цвета на черной стене, визуально просто они растворяются, их не видно. Ну а здесь у нас снова стеллаж располагается такой, как и в кухне. И обратите внимание на эту стену. Эти стеллажи мы могли бы встроить только в том случае, если бы она была радиусная. Возможно, вы это не увидите, но он здесь присутствует. Радиусная стена у нас из дюрополимера, это 3D-панели, которые мы выкрасили в цвет стены, и я хочу сказать, что они не гибкие, но они узкие. И с учетом того, что они узкие, мы их сомкнули и выстроили этот радиус. Тем самым сэкономили бюджет на гибких аналогах. Нам очень понравился радиатор, который использовал застройщик, и мы его не стали менять. Ну, во-первых, он очень вписался в нашу концепцию и с черным цветом, и очень хорошо греет. Ну и, наконец, про кровать. Она является центром притяжения в этой комнате. Именно поэтому мы вешаем такой прекрасный светильник над ней, чтобы сделать на ней акцент. Кровать у нас выполнена по индивидуальным эскизам, и этот диван также выполнен по эскизам.
Да, кровать здесь занимает все пространство, но мы не случайно это используем. Во-первых, здесь ортопедический матрас, а тогда, когда ты сидишь целый день за компьютером, тебе нужно отдыхать, релаксировать. Именно поэтому мы заботимся о комфорте. Но и это еще не все. Это уже не первый прием, который мы используем в своих проектах, и он получил огромный отклик. Наш любимый акцентный синий. Мы снова используем прием со столиком приставным, как и в стульях. Он прозрачный, он пропускает свет и немного визуально облегчает пространство. Этот же синий у нас прослеживается и в декоре. Подушки, вазы и какие-то мелкие элементы. Хозяин этой квартиры живет не один. У него есть друг, это морская собака. Знаете, кто это такой? Это аксолотль. Вот такое глубинное существо у нас теперь здесь в интерьере живет в этом аквариуме. Как я уже и говорила, что в каждом помещении должен присутствовать как общий свет, так и локальный. Общий свет у нас представлен во встроенными светильниками в гипсокартоновый потолок. При дневном свете их практически не видно. Локальный у нас распределяется по зонам. Рабочая зона и чайная такая кофейная зона. Здесь присутствует у нас трек. Спальная зона над кроватью у нас располагается такой интересный светильник, на котором делается акцент. А также есть еще и различные подсветки. Например, под ТВ-тумбой, о которой мы уже говорили, в рабочей поверхности вот под этими шкафами, рабочая поверхность над кухней, а за радиусной стеной в стеллажах атмосферная синяя подсветка. Подписывайтесь на все площадки In My Room, там много идей для ваших интерьеров. Ну а если вы хотите стать участником следующего рум-тура, пишите на эту почту. А это самое маленькое помещение в квартире, и это комната для медитации. Шучу, шучу, но в этом тоже есть правда. Если выключить свет, то мы погрузимся в темноту, а если включить синюю подсветку, то мы, по сути, практически улетим в космос. Шуточно мы назвали этот объект метавселенная, потому что когда погружаешься в эту атмосферу темноты и синего освещения, создается атмосфера медитации. Здесь мы также продолжаем идею и концепцию интерьера. Мы нюансно вводим синие акценты, но при этом сохраняем базовый нейтральный цвет. Здесь представлена серая плитка в текстуре под бетон и терраса. Ну и чтобы совсем не было скучно в интерьере, мы добавили синий и на стены. Добавили вот такой вот бордюр. Ну и снова черный в интерьере. Мы используем тот же прием, отодвигая границы пространства и визуально делая помещение больше. Но давайте сначала все-таки поговорим про хранение. Итак, что у нас здесь прячется? Помимо стиральной машины сюда мы поставили и сушильную машину. И этот сушильный шкаф мы обязательно снабжаем вентиляционными решетками и внизу, и вверху, для того, чтобы воздух проходил снизу и выходил сверху. Тогда у вас не будет ни плесени, ни сырости. Далее мы проходим в зону инсталляции, и над ним у нас, помимо хранения небольшого, располагается коллекторный узел. Моя любимая полочка с синей подсветкой. А здесь уже у нас не ЛДСП, это керамогранит. Но обратите внимание, что у нас черный и керамогранит, и фасады шкафа, и они просто сливаются, и даже непонятно, что это разные материалы. А дальше у нас очень интересное решение. Эту нишу мы сделали многофункциональной. Во-первых, для того, чтобы эта тумба открывалась до конца, и туда был легкий доступ. И второе, для того, чтобы можно было повесить полотенца и халаты. А здесь мы спрятали электрический полотенцесушитель. Чтобы на этой черной стене не выделять никакого пятна в виде унитаза стандартного белого цвета, мы поставили такой черный трон и тем самым поддержали концепцию. Раковина у нас 120 на 50, выполнена из литьевого мрамора, мы ее купили на известном маркетплейсе. А ванная у нас из акрила. Здесь мы используем белые смесители. Почему мы это делаем? Во-первых, потому что черного и так уже достаточно много, и мы хотели визуально облегчить пространство, не делая на этом черном акцентов дополнительно. За этим волшебным шкафчиком, о котором я говорила, еще один секрет. Здесь интегрированы у нас полочки
с подсветкой. Ну, изначально мы хотели сделать здесь стеклянные полки, но оставили нишу для того, чтобы, возможно, в будущем поставить красивый декор. Ну, в итоге она используется просто как дополнительная полка с подсветкой и подсветка для медитации. Под ванной мы предусмотрели вот такую щель. Во-первых, мы подсветили для парящего эффекта, это первое. Во-вторых, вы можете подойти и удобно наклониться в ванну. Ну, например, если вдруг вам надо искупать ребенка. Стык материалов кварц-виниловой плитки выполнен эпоксидной затиркой, но можно еще использовать силиконовый герметик. Очень часто, когда красят стены и двери в один цвет, используют краску именно покрытия стен. Но у нас здесь заводской вариант покраски для того, чтобы все-таки сохранить большую эксплуатацию во времени. Ну вот наш видеообзор подошел к концу, настало время прощаться. Спасибо, что вы досмотрели это видео до конца. Задавайте вопросы, я обязательно отвечу на все без исключения.